Я поехал к Владу узнать, что он скажет. И сообщить про гибель Энни Финн. Влад купил старый клуб «Рагнарёк» и собирался устроить там модный ресторан «Водка». С появлением Моны что-то сместилось, начался психоз. Я был рад ей, но до ужаса боялся, что оставшееся в прошлом зло снова настигнет меня. Влад! Макс! СОС! Тут плохие парни с большими пушками. Меня окружили в холле. Мне нужна помощь. Дамы и господа, позвольте представить вам Макса Пейна. Он первый в Нью-Йорке по количеству убитых преступников. Дорогие гости, приготовьтесь умереть. Макс, я бы с удовольствием вышел встретить тебя, но я сейчас немного занят. Я прячусь под столом от пушки. Кто-то разговаривал по другой линии. Крошка, не волнуйся. Я выкручусь, как обычно. Когда это я не выкручивался? И тут Макс. Ты же знаешь Макса. Я тебе позвоню потом. Я люблю тебя, крошка. Влад настоящий джентльмен. Успокаивал свою подружку. Ясное дело, не Энни. Погоди! Остановите его! А это вам как, суки? Эй, ты Макс Пейн? Боюсь, что да. Макс, это я, Майк, друг Владимира. Шериф, не хочешь сделать меня своим помощником? Пойдем вытащим твоего босса, пока он нас до смерти не уболтал. В атаку! Они сами напросились. Ты просто иди по следу. Здесь серьезные стволы. Потише, потише. Уинтерсон ухитрилась бы сделать это красиво и аккуратно. Логика подсказывала, что подкрепление уже должно быть в пути. Кто-то наверняка слышал выстрелы. Логика, как обычно, лгала. Щарюсь за зуб, вот как надо это делать. Они вырубают одного из нас, мы вышибаем их всех. Что тут можно сделать? Что? Огонь! Остановите его! Макс, друг мой, мне, конечно, весело. Но патроны у меня не бесконечные. Давай живей, а? Вот дерьмо. Макс, черт! Плохо дело. Влад не мог дольше держаться. Может быть, уже было слишком поздно.
Огонь! Что вы делаете? Убейте его! Убейте этого русского! Я разочарован, Винни! Что вы делаете? Убейте его! Убейте этого русского! Я разочарован, Винни! Это ты, что ли, училась стрелять? Да подострелите его нахрен! Сдавайся, Винни! Они идут за тобой. Ты их слышишь? Заткнись! Заткнись! Брось, Винни! Это тебе не по зубам. Когда же ты сдохнешь, мать твою? Да ты еще даже не попытался. Держись, Влад. Макс! Я иду. Блин, твою мать, опять он! Что вы стоите? Окружите его! Замочите этого грёбаного копа! У вас руки трясутся так, что вы в грузовик не попадете. Заткнись! Заткнись, сдохни, Пейн! Ты заплатишь, русский, мать твою! Ты заплатишь! Мой герой. Ты спас меня. Хочешь поцелую? Винни Ганите? Преступный гений? Убирает всех конкурентов в подпольной торговле оружием. Мелкий бандит явно подружился с кем-то покрупнее. А ты сам чем кормишься? Напомни. В корне перевоспитался, честная пионерская. С моей водкой ни один ресторан не сравнится. Озолочусь. Энни была потрясающая, а ее убили ни за грош. А руку тебе сейчас задели? Нет, вчера. Не присоединишься? Сделаем вид, что я при исполнении. Вот мы и дома. Где-то в ночи словно открылась дверь. Донеслось эхо прошлого.
Чудовище в бездне моего разума опять пробудилось. Когда закрываешь глаза, смотришь в себя, в темноту. А теперь адрес неизвестен. Я давно не спал, а когда засыпал, мне снились кошмары. Я был в плену кошмара. Злой двойник увел мою девушку. В дурном сне что ни делай, выйдет несчастье. И я гнался за ним и попал в мрачный параллельный мир, в город Нуар-Йорк. Я просыпался ночью в страхе, что день — это просто сон. Моим двойником был Джон Зерка. Он был дьяволом во плоти, падшим ангелом. Плоть падших ангелов. Он был серийным убийцей. За свои убийства он подставил меня. Я прятался в дешевом мотеле. Однажды ночью меня разбудил стук в дверь. Кто-то просунул под дверь записку. Это была улика. Макс. Макс. Макс, прости, что разбудил. Это секрет. Никому не говори. Может, возьмешь трубку? Крошка, не волнуйся. Я выкручусь, как обычно. Когда это я не выкручивался? И тут Макс. Ты же знаешь Макса? Я тебе позвоню потом. Я люблю тебя, крошка. Они знают, что ты знаешь. Тебе нужно бежать. Макс Пейн, брось оружие и выходи с поднятыми руками. Это последнее предупреждение. Живее, Пейн, или мы будем стрелять! Убейте его. Стреляйте на поражение. Тебе не нужен адвокат. Просто расскажи нам, что ты сделал. С тобой покончено, Пейн. Все, что ты скажешь, будет использовано против тебя. Что ты скрываешь? Она жива, да? Люди рядом с тобой умирают. Ты убил свою семью. Ты убил их всех. Сознайся. Я могу сделать один телефонный звонок? Уже сделал. Не испытывай судьбу. Сядь. Положи немедленно. Когда просыпаешься, мир в тумане. Что во сне было ясным, оказывается бессмыслицей. Никаких чудес, никакого волшебного спасения. Но ты хотя бы не спишь. Меня разбудил стук в дверь. Мона, так и знал, что ты появишься. Макс, я не по твою душу. Войти можно? Ты в опасности. Я тоже. Нас обоих заказали. Никаких нас. Я бы должен тебя повязать по подозрению в убийстве. Я прикрывался полицейским значком. В жизни все случается не так, как ожидаешь. Снайпер! Они нашли меня.
Приходить сюда было ошибкой. Подожди, Мона. Она разбудила меня, пришла и ушла. И теперь в меня стреляли. Мне нужно было поймать ее и узнать, что происходит. Уинтерсон? Это я, Макс. Я дома. У меня за окном снайпер, и в коридоре, кажется, тоже вооруженные люди. Мне нужна помощь. Макс? Ладно, держись, мы тебя вытащим. Кто на тебя охотится? Я сейчас не могу. Не знаю. Мне надо идти. Эй! Дверь была забаррикадирована с другой стороны. Ну уж нет. Убирайся, убирайся. Никто меня не выставит из моего собственного дома. Поосторожнее с ружьем, леди. Детектив из 304-й. У меня есть еще одно. Хотите? Я... Ладно, покажите мне это ружье. Заходите. Спасибо. Не за что. Хулиганы, а когда... Запритесь и не открывайте никому, кроме полиции. Наверху на карнизе. Он там. Миледи, подожди. Милорд. Леди, так странно. Гафман хочет, чтобы все было шито-крыто. Давайте найдем этого парня, хлопнем его и по домам. Знаешь что? Эй, меня разбудил какой-то шум. Как мило с вашей стороны, юноша, проведать старую даму. Я просто проходил мимо, мэм. Какой славный юноша. Не то, что те наверху. Они говорят, что делают ремонт, но что-то там слишком тихо. А мне выписали таблетки. У меня болела нога, но сейчас уже все прошло. Возьмите их, дорогой мой. Вам полегчает. Они в ванной. Если уж вокруг столько уборщиков, то здесь могла бы быть и я слышала, Я нашел как они убежище разговаривали снайпера, в коридоре. битком набитой О, аппаратурой для нос наблюдения. везде сует. Они следили за мной целые дни, Помню, недели, как мы возможно, с даже моим месяцы. Беном летом Каждое мое делили- действие записывалось и анализировалось. О таком доказательстве мечтает каждый параноик. Дом там, где тебе хорошо. Все просто. Это тебе не кино, где герой всегда обезвреживает бомбу за секунду до взрыва. Когда-то давным-давно в пригороде стоял Он дом, откроет дверь и тут бабах! а теперь от него ничего не осталось. Мне не нравилось, как эти уборщики делают свою работу. Уинтерсон? Это я, Макс. Я дома. У меня за окном снайпер, и в коридоре, кажется, тоже вооруженные люди. Мне нужна помощь. Макс? Это ладно. вовсе... Пришейте, Пейн! Боже мой, боже мой, боже. Умри! Лови! Нет!
Чтобы пройти, мне был нужен код. За дверью были большие квартиры. Специальные, а не улучшенные планировки. Это психи. Помогите. Они хотят убрать... Спасибо, парень. Ты меня спас. Они забаррикадировали дверь снаружи. Ужасные времена настали. Диктатура уборщиков. Точно. А другой выход есть? Через крышу, как голубь. Тебе нужен код от 7-го этажа. Его Эд знает. Ну, Эд, дворник. Бедный Эд. Эти безумные уборщики портят ему все дело. Голубя от голубки отличить проще простого. По помяту. Night, it's a late goodbye. Эй! Полиция Нью-Йорка. Мне нужен код от двери 7-го этажа. Да, я его знаю. Сейчас. Вот. 667. Сразу за числом зверя. Понял? Понял. Вот хорошо. Оставайся здесь. Ладно. In our headlights. Дважды не повторяю. On the asphalt. Нет! Эй! Мы вновь возвращаемся к нашей передаче. Одиночий культового сериала 90-х «Адрес неизвестен». Черт! Краем глаза я постоянно ловил то тень за углом, то блеск линз бинокля в окне. Они следили за каждым моим шагом. С каждым новым убийством, которое совершал Зерка, план города менялся. От взрыва начался пожар, но языки пламени не могли сжечь мое прошлое. Наоборот, тени за спиной все росли и росли.
Мне нужно было спуститься на улицу. Разберитесь с ней. Прощай. О, нет. Здесь прошла Мона, оставив за собой след из мертвых уборщиков. Эй, кто-нибудь! Спасибо. Я твой должник. Тут-то и пойдет веселье. Не бойся, я тоже служил в полиции, как и ты. Да, я был копом. Это сгубило мой брак. Жена постоянно боялась, что со мной что-нибудь случится. Ну, короче, я надрывался, она меня... Здесь люди! Сукины дети заперли дверь. Ты пришел меня спасти? Что-то вроде того. Надо выбираться отсюда. Если потушишь пламя, то сможешь вылезти через окно на 3-м этаже. Девушкам иногда приходится постоять за себя. Меня зовут Варя. Стоять, Снова они. сволочи! Газовый вентиль был в подсобке. Я выключил газ, и пожар на 3-м этаже больше не помеха. Делай свое дело.
штурмовали твою квартиру, ты бы еще в яслях погром устроил. Что дальше будет? Набрал охапку стволов, одурел от компьютерных игр и устроил, понимаешь, тир на дому. Что вообще творится? Он имел в виду со мной. Забот у меня хватало. Уборщики на хвосте, да и Мона. Владимир Лем сказал, что за убийствами главарь бандитов Винсент Ганиити. Он в сговоре с кем-то еще. Может, с уборщиками. Не знаю. Что-то не сходится. Если так, я теперь у Ганиити в списке. Я чуть не соврал бравуре. Внутренне оправдывался, что хочу первым без помех изучить улики, но это была просто отговорка. Встреча с Моной меня проняла насквозь. Пора было это признать. Сделалось важнее, чем задание. Она меня искала, оставила номер. Опасно оставлять номер в участке. Отследи звонок. Он окажется из Гонконга. Уэндерсон, Я дам свой адрес. Только хвоста не приведи. Макс, что происходит? В смысле? Не делай глупостей. Мона жила в старом павильоне ужасов. Его построили